Приветствую на моем канале YouTube. Я давно обещал вам снять видео по замене по уровню жидкости, как где что проверяется, где сливается, где заливается, как проверить, вообще как следить за коробкой КПП и за ее маслом, за уровнем. Заводом-изготовителем прописано для коробки 4HP20 вот такое масло. Я не имею в виду, что именно нужно Mobil, это не реклама этого масла. У меня просто такая пустая бутылка. Я в основном беру там 60-ки, редко-редко 20-ки, чтобы выгоднее, потому что я занимаюсь ремонтом коробочек таких. Прописывают. Главное, чтобы был допуск масла АТФ LT71141. По Мобилу есть вот такое масло. Есть желтого цвета, это синтетика, есть красного, типа минералка, полусинтетика. Главное, смотрите, чтобы был такой допуск. Не Дикстрон там второй, не Дикстрон третий. Вы не путайте так называемые там веретенки или еще какие-то масла, или те, что в гидроусилители заливают, именно с маслом, которое предназначается для АКПП. Я понимаю, что есть там фраза так называемая, на сейчас масла чуть ли не с одной бочки льются, но я стараюсь придерживаться вот этих допусков. Так что это мое мнение. Не говорю, что именно нужно заливать Mobil, но придерживайтесь, пожалуйста, от этой маркировки LT71141. Что касательно 4HP20. Итак, рассмотрим, где и что у нас, какие тут пробки, что нужно сливать, или в каких местах оно сливается, в каких местах оно заливается. Ребят, не снял видео именно по машине. У меня есть вот такой корпус. Сейчас яма занята, а эстакады, чтобы хорошо было светло, нету. Так что достал я такой корпус коробки. И по этому корпусу, думаю, наглядно и так будет понятно, что где откручивается, как что менять. Итак, когда у нас, если вдруг вы делали там коробку или где-то на СТО, на сервисе, или снимали двигатель, удобнее всего откручивать вот эту пробку заливную и сюда заливать, через вот это отверстие заливать масло. Если коробка делалась, то есть она внутри пустая, сухая, чистенькая, в бублике, когда делает его ревизию, наливает там 300-500 грамм масла, то я в основном заливаю 7-7,5 литров масла. Это когда коробка пустая. Если же мы ездим и хотим просто поменять масло или долить, проверить, вот смотрите, эта пробка служит у нас уровнем, так как на этой коробке 4HP20, запомните, нету щупа. Есть там на Citroёnах, Peugeot, что-то я уже сталкивался, читал. На них есть щупы. На нашей Mercedes Vito 2.2, 2.3, дизель, бензин, нету щупов. Есть вот это сбоку отверстие для того, чтобы проверить уровень. Уровень проверяется, замечу, на теплую. Там машина пускай 60-80 градусов должна быть прогретая. Ставите на драйв, ну, то есть поюзали селектором, чтобы заполнилась вся система маслом. И тогда проверяем уровень. Если нету второго человека, который там будет держать на тормозе и переключать там на драйв, еще что-то, я как делаю? Прогреваю машину, поюзал там на драйве, то есть заполнил все каналы по максимуму маслом. Подлаживаю под правый рычаг, чтобы машина, так получается, правая сторона пассажирская немного приподнялась. Соответственно, коробка немного так наклонится и будет не, ну, вертикально, немного под углом масла. Я беру ее просто-напросто, эту пробку приоткручиваю. Если немножко начала струечка бежать, отлично. Если не побежала, долили. Если вы меняете или хотите поменять масло, есть у нас вот такое вот отверстие, видно, не видно, сейчас секундочку, потому что сам снимаю, поставлю на паузу, сейчас продолжу. Так, есть у нас внизу вот такой вот болтик, такое отверстие под грань, вот тут такого шестигранника на 10, выкручиваем, масло у нас стекло. В среднем масло стекает около 4 литров, ну в зависимости у кого сколько было налито. То есть у кого бывает, по моей практике, 3,5 литра, у кого бывает там выше уровня, прям там чуть ли не с сальников давит, заливать некоторые 5 литров масла. То есть все мы масло не сможем поменять, это называется частичная замена. Итак, слили масло, там сколько у вас плюс-минус получилось, заливаем 4 литра.
Заводим машину, начинаем переключать, щелкать селектор, потом прогрели машину. Смотрите сами, кому как удобно, неудобно, есть, нету домкрата. Если нет домкрата, на что-то хотя бы наехали, ну, чтобы правое колесо приподнять. Откручиваем вот эту пробку. Если у вас ничего не потекло, можем через эту пробку долить. Если, смотрите сами, если потекло, ну, немного добавили, чтобы больше уровень был. И закрываем вот эту пробку. Ну и соответственно, наш понятно, когда поменяли эту, закрутили. Итак, напомнюсь, тут шестигранник на 10. Даже вот на нем где-то я видел. Это на 8, извиняюсь. Шестигранник, ну, не фокусируется. Это 8. Тут написано, что плохой фокус. Шестигранник 8. Тут у нас шестигранник на 12. Это самое такое неудобное отверстие у нас, оно находится сбоку. Я как делаю, вставляю ли вот такой с набора, ну там стоп-тула или какой у кого есть набора. Ставлю сюда накидок. Ставлю накидок, то есть накидок или на 12, или какая у вас там насадка тут, или на 8, на 10 есть. Или же беру, если удобно, и можно подлезть у вас, посмотрите, ну, такого плана садеповский шестигранник на 12. Сорвать, главное его сорвать. Если давно пробка не откручивалась, или как у многих она с завода ни разу не откручивалась, она бывает корродирует, металл окисляется, она корродирует. Сейчас покажу, как она выглядит, уплотнительное кольцо. Не так как мы привыкли на многих, оно там внутри в паттайе. Особого усилия потом затягивать от сырачки не надо. Элементарно хватает просто вот таким вот Г-образным ключиком немного потянуть, и оно будет держать и не мокреть. Вот видите, где колечко это стоит? Внутри в пасу, там, в пазе специальном. То есть его не надо там до сырачки тянуть, чтобы полопалось, потому что мы видим именно по этой коробке кто-то до меня как-то уже затягивал, видите, аж трещина пошла. Видимо, думали, надо тянуть. Вот дотянулись до того, что лопнула рядом с пробкой заливной эта часть коробки. Еще раз напомню, отсюда с этого отверстия мы сливаем. Это служит для нас и заливным, и контрольным. Также можно, я хотел вам показать, это мой совет, там многие против, не против, как можно еще залить масло. Сейчас, секундочку, ребят. Вот, есть у нас с завода вот такое отверстие. Кто там знает, не знает. Это называется так называемая развоздушка. Воздух выходит, когда коробка работает. Это для воздуха. Мы ее аккуратно снимаем. Смотрите, аккуратно, потому что она пластиковая. Тут у нас дальше стоит гидроблок, так называемые мозги коробки. И можно, только, правда, очень долго будет оно заливаться, потому что тут видим, не видим. Сейчас фокусируется. Вот отверстие какое-то. Маленькое отверстие, буквально может миллиметра 3 толщиной. И я, бывает, как надо там долить или неудобно с ямы, или человек приехал, там на эстакаде мы делаем, то я одеваю сюда шлангочку, потом сверху одеваю лейку и доливаю сюда. Так что запомнили, как и что, какая процедура происходит по замене масла. И, ребят, никогда не забываем того, что если мой совет, масло в коробке ни разу не менялось, вы там долго ездили, захотелось вам поменять, вы думаете, что у вас там какие-то проблемы, пинки начали появляться в этой коробочке, и вы поменяете те же 4 литра масла или зальете больше 4,5-5, у вас коробка от этого не станет. Вы не забывайте то, что может эта грязь подняться вверх и где-то что-то, не дай бог, забить каналы. Так что смотрите аккуратнее. Если есть какие-то вопросы, всегда рад вам помочь. По поводу запчастей тоже запчастей очень много хватает. По поводу ремонта, обслуживания. Обращайтесь, пишите. Очень рад, что мои видео вам интересные, что подписывайтесь, смотрите. Спасибо и вам. Всего доброго. Пока-пока.